О самых заметных событиях среды 27 июля вы узнаете из материалов наших корреспондентов. В студии Иван Лазаренко. Здравствуйте. Вы смотрите «Итоги дня». И вот основные темы выпуска. Для тушения природных пожаров и защиты населенных пунктов в Якутск прибыло 2 самолета Б-200 МЧС России. Социальная газификация в Ленске набирает свои обороты. Пироплазмоз северных оленей выявили в оленеводческом стаде в Алданском районе. В Нерюнгринском районе участились случаи выхода медведей к людям. Якутяне выступили на сцене Государственного мемориального музея обороны и блокады Ленинграда. Ситуация с лесными пожарами в Якутии находится на контроле. Об этом заявил начальник Главного управления МЧС по республике Павел Гарин. При этом сложная лесопожарная ситуация на сегодняшний день складывается в 4 районах – Алданском, Нерюнгринском, Усть-Майском и Аймиконском. Между тем, на тушение природных пожаров привлечено 470 человек Федерального резерва авиалесоохраны, 998 человек личного состава МЧС и 92 единицы техники. Дополнительно в рамках усиления группировки на следующей неделе планируется еще дополнительно прибыть 2 воздушных судна Ми-8 Хабаровского авиационно-спасательного центра с водосливными устройствами, также для применения их на тушение природных пожаров и защиту населенных пунктов. Прямой угрозы населенным пунктам и объектам экономики на сегодняшний день нету. Помимо этого продолжают работу патрульно-контрольные группы по профилактике природных пожаров. Между тем, для тушения природных пожаров и защиты населенных пунктов в Якутск прибыло 2 самолета Б-200 МЧС России. В настоящий момент сложная лесопожарная обстановка сложилась на территории Алданского района. Вертолетами Ми-8 и Ми-26 проводится передислокация личного состава и мониторинг лесопожарной обстановки. Кроме того, осуществляется доставка гуманитарного груза в Верхоянский район, пострадавший от дождевого паводка. В населенном пункте Чегда Алданского района спланировано убытие аэромобильной группировки в составе 20 человек. А в Нюрбинском районе из-за лесных пожаров объявлен режим чрезвычайной ситуации. В районе 3 пожара, 2 из которых в зоне контроля на территории Харулинского наслега. Один лесной пожар зарегистрирован в 36 километрах от села Хаты. Угрозы населению и объектам жизнеобеспечения нет. Тушение пожара затрудняется засушливой и ветреной погодой, что позволяет пожару распространяться даже в ночное время. В настоящий момент на тушении лесного пожара работают 43 человека. Дополнительно на борьбу с огнем направлены десантники из Батагая, Якутлецресурса и дополнительная техника. На данный момент на территории Нюрбинского района действует 3 термоточки. Один лесной пожар зарегистрирован на местности Логло, зона авиационного обслуживания. Сейчас в данное время там работает 43 человека. Нюрбинского лесоавиаотделения. Силы средства достаточно. Сегодня решением КЧС района направлена туда же вездеходная техника, колесная и гусеничная. В лаборатории Северо-Восточного федерального университета исследуют наследственные болезни, что в будущем позволит предотвращать многие патологии еще во время беременности. Научно-исследовательская лаборатория «Молекулярная медицина и генетика человека» Медицинского института открылась в 2020 году. В ней трудятся лучшие врачи генетики республики, которые постоянно повышают квалификацию, в том числе и в Японии. Здесь изучают наследственную и врожденную патологию у народов республики, а также разрабатывают биологический банк наследственных болезней и врожденных пороков развития в популяциях Северо-Востока России и Арктики. Лаборатория тесно сотрудничает с ведущими японскими учеными. В рамках этого сотрудничества у наших генетиков есть возможность на базе ведущих лабораторий мира проводить исследования и диагностировать ранее неизученные в республике болезни. На научный проект «Геномика Арктики» ежегодно выделяется 53 миллиона рублей. Задачей нашей является еще, кроме выявления причины наследственной патологии и поиск патогенетических механизмов, и в дальнейшем еще лечение наследственных заболеваний. Проект рассчитан на 4 года. В следующем году он заканчивается. Надеемся, что он будет продолжен.
Развитие лучших региональных практик в донорстве обсудили в Якутске. В столице в республике в рамках всероссийской акции «Культура донорства» проходит коммуникационная площадка донорства крови и донорства костного мозга в Российской Федерации. Региональный аспект. Подробности в сюжете далее. Донорство спасает жизни. Об этом неустанно твердят не только врачи. Всероссийская акция призвана включить еще больше людей в культуру донорства. Культурный код донорства – это прежде всего напоминание нашим людям о том, что кому-то необходима кровь сегодня. И, соответственно, именно ее сдача даст возможность спасти новые жизни. Сегодня в республике действует очень четкая, ясная, еще хорошая служба донорства на территории. Благодаря работникам этой службы сохранено очень много человеческих жизней. В ходе акции участники посетили службу крови, познакомились с системой контроля качества, условиями заготовки и транспортировки компонентов крови. Также в рамках коммуникационной площадки прошло заседание Координационного совета по донорству крови при Общественной палате России. На мероприятии обсудили особенности донорства крови в нашем регионе, специфику донорства костного мозга, а также планы по развитию культуры донорства в Якутии. Сейчас уже разработан план мероприятий. Он включает в себя 34 различных пункта. Это встречи, это лекции, это выставки, это акции, флешмобы. И есть интересные предложения, которые еще на федеральном уровне не появлялись. Например, организация буккроссинга на станциях переливания крови. Один из важнейших, но вместе с тем редких видов донорства – это донорство костного мозга. Шанс найти своего генетического близнеца – 1 из 10 тысяч. В нашей республике на сегодняшний день есть только один состоявшийся донор костного мозга – Петр Пестряков. Он впервые сдал кровь весной 2021 года, и уже к осени ему сообщили, что его костный мозг подходит реципиенту, после чего донор вылетел в Киров. Вводили меня 3 дня до самой процедуры, 3 дня укол сдавали. Это уколы дают выброс костного мозга в кровь, и через аппаратуру от крови отделяется костный мозг. Люди путают, что сдача костного мозга это спинномозговой мозг, типа пункции. Это нет, это безболезненно, это как кровь сдает из вены. Проведение подобных акций продолжает вовлекать в культуру донорства все больше людей. На сегодняшний день в базе доноров зарегистрировано более 16 тысяч жителей республики, 10 тысяч из которых живут в Якутске. Мария Кардашевская, Георгий Григорьев, Якутск. В Якутске в офисе «Мои документы» организован профилактический медицинский осмотр в целях исключения риска возникновения онкологических и сердечно-сосудистых заболеваний и сахарного диабета. На месте мобильный центр Республиканский центр общественного здоровья и медицинской профилактики проводит анкетирование на выявление факторов риска и мини-обследование, которое включает в себя кардиограмму, оценку состава тела, спирометрию, анализ холестерина и сахара в крови и другие процедуры. Прием граждан ведется бесплатно по электронной очереди. Министерство здравоохранения Республики Саха-Якутия и наша организация, Республиканский центр общественного здоровья и медицинской профилактики, совместно ГАО МФЦ сделали пилотный проект, чтобы население было информировано о важности прохождения диспансеризации. Ежедневно проходит от 15 до 30 человек. Мы планируем работать в июле и в августе. Если мы потом сделаем анализ, если будет нужно населению, мы хотим этот проект тиражировать по всей республике, на базах офисов МФЦ сделать кабинеты здоровья. Социальная газификация в Ленске набирает обороты. В планах до конца лета подключить 150 домовладений. В общей сложности подключение к газу ожидает 221 человек. Подробности далее. За прошедшие 2 месяца в дома 53 ленских семей, проживающих в частном секторе, пришел газ. Потребители в рамках государственной программы дегазификации голубому топливу подключает компания «Саха-Транснефтегаз». Частный же фонд Ленска насчитывает около 2000 домовладений. На сегодняшний момент к сетям газоснабжения подключено более 331 дома. Работы по дегазификации начались с начала лета. Летний сезон уже мы начали с июня месяца. Один госзаказ, это Хапчагайки, закончили, там километр 750 метров и около 20 выходов к домам. А сейчас за лето нам
планируется работать 12 километров. Газовые сети уже проложены на 8 улицах города. В момент нашей съемки бригада газовиков работала по улице Пролетарская. Здесь был проложен газопровод длиной в 600 метров от начала улицы до ее конца. Желающих подвести газ в свой дом тут оказалось всего 3 семьи. Уже свалено около километра, труба 108 называется, и изолирована. И сейчас готова на к укладке газопровода. Сейчас после после земельных работ мы уже начнем механические испытания. К концу текущей недели газ будет подведен уже в дома. На сегодняшний день зарегистрировано более 200 обращений на догазификацию. Прием ведется и дальше. По словам руководителя предприятия «Сахатранснефтегаз» Николая Майорова, работа идет системно и планомерно. Напомним, что желающим подвести газ в свой дом нужно соблюсти необходимые требования. Если человек, например, написал заявление, ему надо быть готовым, что если мы к нему подведем газ, чтобы он подключился в течение 6 месяцев. Если человек в течение 6 месяцев не подключится к газу, то его ждут возмещение затрат, которые понесет компания. После подачи заявления в течение 130 дней предприятие «Саханефтегазсбыт» подводит газовые сети к границе земельного участка. Дальше жители ведут их за свой счет. За свой счет придется приобрести и все необходимое оборудование. Надо сказать, что жителям, переходящим с центрального отопления на газовое, предоставляется субсидия в размере 150 тысяч рублей. Также она предоставляется малообеспеченным семьям и работникам бюджетной сферы. Светлана Полеева, Виталий Андреев, Ленск. Подходит к финальному этапу капитальный ремонт в многоквартирном доме 11/2 по проспекту Ленина в Якутске. Подрядная организация начала большую работу еще в прошлом году. Внутри здания полностью заменили трубы отопления, электрику и канализацию. Также отремонтировали сваи каменного дома и крышу. Сейчас в бригаде работает 6 человек. На днях они завершат капремонт. Далее приступят к ремонту других многоквартирных домов. Отметим, что в республике на средства фонда в текущем и следующем году запланировано провести капремонт в 289 многоквартирных домах. Заканчиваем уже, завершающий этап получается, утепление швов. Да? А так в этом доме мы в прошлом году поменяли систему отопления, водоснабжения, канализацию. И этот фундамент, и кровлю сделали в прошлом году, закончили. Во-первых, у нас гарантийный срок есть 5 лет. Если в течение 5 лет есть какие-то, если что-то там с нашей стороны, которые мы сделали, сломается или что-нибудь такое, мы исправляем все это. Всего 1813 автономных дымовых пожарных извещателей установили в жилых домах в республике по акции «Предупреди пожар, установи извещатель» с начала этого года. С 1 января по 30 июня в акции приняли участие 518 человек, охвачены 1253 семьи. Также организована работа по передаче эстафеты социальной акции работникам иных организаций. Из них приняло участие в акции 184 предприятия, установлено 3334 пожарных извещателя, рассказали в пресс-службе Госкомобеспечения по региону. Акция стартовала в республике в прошлом году с целью профилактики пожаров в жилых домах, обучения населения и пропаганды соблюдения правил пожарной безопасности. Акция посвящена столетию образования Якутской АССР, десятилетию создания Госкомобеспечения республики и 205-летию пожарной охраны Якутии. Работы на 30 объектах ведут в республике в рамках нацпроекта «Безопасные, качественные дороги», инициированного президентом России. В настоящее время на ремонтных участках автодорог дорожники в основном заняты отсыпкой и устройством земляного полотна. Всего в республике по национальному проекту в этом году приведут в нормативное состояние свыше 240 километров автодорог регионального значения. В целом в этом году в Якутии по региональному проекту «Дорожная сеть» планируется обеспечить ввод свыше 250 километров региональных автодорог на 30 объектах и 34 километра в Якутске. Кроме того, в регионе приведут в нормативное состояние 326 погонных метров искусственных сооружений. Вкусно и быстро. Под таким девизом начала работу команда «Йети Бургер». Сеть быстрого питания, специализирующаяся на бургерах, дала старт работе фудтраку. Меню мобильной кухни включает ряд разновидностей бургеров и холодные напитки. О новой кухне на колесах в следующем материале. Качество продукта на первом месте. Для готовки в данной сети используются только самые свежие ингредиенты от местных производителей.
Основная концепция – то, что мы работаем с локальными производителями, с локальной продукцией. Мы производим свинину, работаем с сырными компаниями, с местными производителями, которые выращивают овощи, и стараемся скомпоновать это все, чтобы можно было представить это как локальный продукт. Сейчас мы выбрали такие беспроигрышные варианты, базовые вкусы, чтобы наш гость мог попробовать, ну и понять. Акцент на простых вкусах, на простых и правильных продуктах. Все свежее, никаких там ГМО, ничего подобного. Передвижная кухня на колесах явилась новинкой в индустрии общественного питания республики. Благодаря мобильности фудтрак может менять локацию и осваивать новые районы. Мы можем открыться в любой локации, в любом общественном пространстве нашей Якутии. И это делает наш проект уникальным. Это своего рода передвижная кухня на колесах в прямом и переносном смысле. Фудтрак начал свою работу на территории историко-архитектурного комплекса «Старый город» рядом с рестораном «Китай-город». Выбор локации не случайен. Концепция Китай-города – это не случайное место. Нам очень нравится этот проект, он совпадает с концепцией йети-бургера. Более того, мы на сегодняшний день сделали совместную коллаборацию, а именно бургер с кимчи и битыми огурцами. Пальчики оближешь. Команда йети-бургера не собирается стоять на месте в буквальном смысле. Руководство разработало список локаций с высокой проходимостью. Уже на следующей неделе фудтрак переедет в 203-й микрорайон. Власий Сергеев, Алексей Степанов, Павел Пахомов, Якутск. Пироплазмоз северных оленей выявили в оленеводческом стаде в Алданском районе. В данное время проводятся мероприятия по недопущению распространения заболевания. Для этого закупили необходимые препараты, их доставят в Алдан для проведения акароцидных обработок. Со слов директора оленеводческого стада, падеж на 27 июля составляет 54 головы. Отмечается, что последний случай вспышки данного заболевания у северных оленей зарегистрировали в 2008 году в Горном районе. Отечественные компании смогут обеспечить сельхозпроизводителей и переработчиков упаковочными материалами в полном объеме на фоне санкционного давления. Об этом заявила вице-премьер Виктория Абрамченко в своем официальном телеграм-канале. В России есть технологии, сырье и ресурсы, которые позволяют оперативно заместить необходимые упаковочные решения и материалы. Наши сельхозпроизводители и переработчики будут обеспечены упаковкой в полном объеме. Я уже рассказывала о запуске эксперимента по производству экологичной упаковки для продуктов питания, и он завершен успешно. Мы готовы обеспечить рынок своей пищевой упаковкой, написала она. Ранее в головной компании международного производителя упаковки «Тетрапак» сообщили о решении передать российское подразделение местному менеджменту. В Усть-Алданском районе по плану должны заготовить 30 тысяч тонн сена. Чтобы справиться с данной задачей, весной проводились мелиоративные работы с водопровода Лена-Мюрю. Также самолет-зондировщик вызывал искусственные дожди. Но, несмотря на это, на сенокосных угодьях Дюбсюнского и Наяхинского наслегов из-за засухи и саранчевых вредителей возникли проблемы. По заготовке сена в Барагонском и Легойском наслегах наиболее хорошие результаты. По оперативным данным, на 25 июля подано заявок с 26 хозяйств на заготовку 2170 тонн сена. Ну а всего на сенокос в Улусе вышли 712 бригад. Из них 302 механизированных, 393 полумеханизированных, 3 конно-ручной и 14 ручной бригады. Работает всего 1641 человек, скошено 9301 гектар и заготовлено 5145 тонн. Это от всего плана составило 17,15%. В последнее время в Нерюнгринском районе участились случаи выхода медведей к людям. Основная причина – увеличение популяции бурого медведя и их миграция в поисках пищи. Очень часто прикорм диких животных приводит к несчастным случаям. В теплое время года жители регулярно замечают или самих хозяев тайги, или следы их пребывания в таких местах, как гаражные кооперативы, район больничного комплекса, вблизи автомобильных дорог и вблизи свалок. Единственным методом борьбы с медведями является регулирование их численности. В настоящее время
И в этом году, в частности, у нас проблема стоит достаточно остро, потому что медведи выходят на промышленные объекты, к оленеводческим стадам, в населенные пункты, ну и в округе тоже. Основная причина выхода – это, конечно же, несанкционированные свалки. Также еще сейчас не подошел период созревания дикоросов, ягоды, грибы. И поэтому животным, так как нечего им питаться, они подходят к населенным пунктам ввиду того, что легкодоступные корма в виде свалок. Якутяне выступили на сцене Государственного мемориального музея обороны и блокады Ленинграда. Накануне студенты 3-го курса колледжа культуры и искусств имени Многофены Макаровой представили спектакль «Несыгранные роли» по воспоминаниям Евгении Липковской, Исая Попова, Георгия Борисова и Ксении Гаврилиевой. Якутские театралы выступили под руководством режиссера Захара Никитина и мастера курса Саргыланы Степановой. Спектакль состоялся в рамках Дней Якутии в Санкт-Петербурге. Далее в планах преподавателей и студентов колледжа показ театрализованного представления, посвященного основоположникам республики, и организация эсэха в Москве. Соревнования игр «Дети Азии» начнутся во Владивостоке только завтра, но большинство команд уже приехали во Владивосток, и сегодня в деревне спортсменов состоялась встреча участников игр с олимпийскими чемпионами. В лагере «Океан» находится мой коллега Александр Хавренко. Александр, приветствую. Как настрой у юных спортсменов? Приветствую тебя, Иван. Настроение просто потрясающее. Дети настолько довольны, что это даже нельзя передать словами. Вот рядом со мной находятся наши ребята из Якутии, которые с завтрашнего дня начнут защищать честь нашего флага, нашей республики. Просто все очень замечательно, все довольны, сегодня большой праздник для ребят, потому что сегодня открытие спортивной деревни спортсменов. Вот. И буквально перед началом этого мероприятия мы поговорили с одной из девочек, которая уже завтра начнет выступать по художественной гимнастике. Давайте вот послушаем ее эмоции, как она готовится к завтрашнему дню. Я занимаюсь гимнастикой уже 9 лет. Это не мало и немного, я считаю, можно и дольше. К соревнованиям мы готовились 8 месяцев в другом городе, в другой обстановке, в городе Ульяновске. Нас поселили по трое. Это очень хорошо, потому что не так много, не так мало. Тоже как не в одиночестве здесь живешь. Это очень удобно. Все просто супер. Я уже познакомилась с девочками из Приморья. Очень понравилось. Крутые девчонки. Спасибо. Ну, мы желаем тебе удачи. Действительно, все дети, которые находятся сейчас здесь, а их, я не знаю, тысячи, наверное, все довольны. Сейчас происходит очень важное событие, вносится флаг, который символизирует то, что Олимпийская деревня будет открываться, то, что эти игры проходят в России, то, что Россия хозяйка этих игр. И мы очень рады всем гостям, которые на эти игры в этом году приехали во Владивосток. Что важно сказать, не только дети, но и взрослые очень рады этому празднику. Сегодня была встреча спортсменов с олимпийскими чемпионами, и один из них, Антон Чубков, чемпион олимпийский. Но для нас он известен в первую очередь тем, что в 2012 году Антон завоевал 3 золотые медали на играх «Дети Азии» в Якутске. Давайте послушаем, что Антон думает об играх «Дети Азии». Супер были эмоции, очень классные эмоции. Это был первый мой международный турнир в таком возрасте, когда как раз-таки надо уже выступать, начинать показывать себя. И была возможность на международной арене это сделать. Мне удалось тогда выиграть эти соревнования. Я был очень рад и с удовольствием побывал в Якутске. А как вам идея о том, чтобы игры каждый раз перемещались по разным регионам? Хорошая идея, главное, чтобы регионы могли позволить себе это и хотели принимать старт такого уровня, все-таки это старт большого уровня, который уже сейчас 7-е игры, уже целые 7-е игры, то есть раз в 4-летие, как у нас Олимпийские игры проходят. Будет очень хорошо, если разные регионы будут принимать эти соревнования. Российской Федерации. Ну что ж, давайте пожелаем успехов всем нашим ребятам. Давайте еще раз покажем детей, чтобы вы их увидели. И наверняка среди них есть будущие чемпионы мира, чемпионы Олимпийских игр. А нашим зрителям я говорю, смотрите наш канал, следите за играми. А во всем самом интересном, о всех рекордах, о всех медалях мы вам будем рассказывать. Иван? Александр, я благодарю тебя. Напомню, из деревни спортсменов лагеря «Океан» Владивостока на прямой связи был наш корреспондент Александр Хавренко.
Кроме того, награды 7-х спортивных игр «Дети Азии» презентовали во Владивостоке сегодня, 27 июля. Они выполнены в стилизации цветка лотоса, который является одним из символов Приморского края. Как подчеркнули авторы дизайна, лотос символизирует прошлое, настоящее и будущее. Лотос – символ роста и способности к достижению совершенства, добавили авторы идеи, подчеркнув, что медали игр из привычных классических форм выросли в награды, отражающие историю и культуру места проведения. Также представили форму участников игр, выполненную из технологичных материалов. У волонтеров она будет розовой, у переводчиков зеленой, а у судей желтой. На играх работают 1000 волонтеров из разных регионов России, зарубежных стран и почти 600 человек судейской коллегии. Вы смотрели итоги дня. Для вас работал Иван Лазаренко. Я с вами прощаюсь и берегите себя.